Детки, их родители просто сами выбрали время, чтобы будут успеть. Вот раньше вот это насчет времени я просто отвлек. Сколько? Раз мы сами говорим, какая разница. Может мы же без, без этого жить? И Бог говорит, а если ты поставишь этот вопрос, то тогда Он называет это, я читал Малахи 3 главу, вы узнали, наверное, Бог говорит, дерзостны эти слова и мысли. Дерзостный предо мной. Я просто тех, кто вот боится меня, кто имеет мою мудрость. Ну, то, что в книгу жизни записано, будет, слава Богу. А еще самое главное, я вам покажу, в чем эта разница между праведником и между неправедником. Дорогие мои, в скором времени вы увидите, что вы не зря сюда приехали. Некоторое время пройдет, и все будет, показано вам, что не зря. Мне просто довелось самому жить. Э, я живу вообще самой прекрасной жизнью. Я не знаю. Может быть кто-то из вас сейчас попытается что-то сказать, что вы живете лучше, все остальное. На самом деле я живу лучше всех. Вот, э, это так, потому что э, меня Бог благословил такой возможностью служить Ему. И то, что раньше для меня было подозрительно, странным, непонятным, я сегодня, почему я называю себя счастливым человеком, потому что я сегодня уже утверждаюсь каждый день в том, что я делал. Раньше было сделано не зря. Я вижу эту разницу. Я отсюда считаю себя самым счастливым человеком. Я в самом начале уже начал говорить не просто как бы так а, нахлынули воспоминания, сейчас я снова возвращаюсь к тому, что сказал, я раньше делал то, что сейчас меня радует. Я помню Псков, он меня радует. Я не зря там учился. Я помню встречи в маленьких... А, квартирах. Меня это радует, потому что сегодня большое место для встречи есть. Комната для каждого класса есть. Послушайте, раньше э, многие из вас принимали участие в конференциях подпольных, где мы за детишек должны были говорить шепотом, да, и смотреть, чтобы нас не записывали. Сегодня камеры стоят, нас записывают, мы радуемся. В открытом. В интернете, что соберемся. Раньше напиши в интернете, ну, не в интернете, да, там раньше как бы это. Напиши, что ты собираешься. Махом за тобой это довезут тебя. До туда, где ты собьешься. А, помните? И не зря же тогда это делали. Не зря. И этот вот, вот, вот ваш список, что вы а, когда, как, когда где собирались, это же тоже не зря был сделан. Для того, чтобы сегодня понять, что нечетно. Нечетно, правильно. Вот эта тема, которая написана, что владеем всем тем, что дал нам Господь. Мы владеем этим словом, мы правильно используем. Дорогие, я хочу, чтобы Бог каждого из вас сегодня особо благословил. Я благодарю Бога и в моих молитвах, что вот, ну вот это вот просто приветственное слово, слово «ободрение», как Валентина Ивановна сказал, сегодня слово ободрение, завтра будешь еще проповедовать. Я хочу, чтобы вот вас горел. Я хочу, чтобы был вот этот вот огонь Духа Святого. Чтобы не было сомнений, потому что если будет сомнение, если будет сомнение, то Бог осуждает это. Ни на одну минуту сомнений не оставь. Используй каждое мгновение вот этого общения. Упустишь 10-15 минут, корову вот эту не оденешь, не будешь ходить знакомиться со всеми. Потерял самый счастливое. Перестанешь вот вот дудку вот эту, да, вот как вот маленький ребенок, просто вот чуть-чуть вот, вот отвлекся, все, ты потерял, много потерял. Забыл ты, чего ты здесь, еще сидишь, еще думаешь. Вот знаете, я хочу ответить на тот вопрос а, людей, которые написали, хочу выяснить, что это такое. Все, потом будешь выяснять. Сейчас просто принимаешь то, что здесь тебе готовят. Чай скажу тебе? Слово значит слово. Все. Все просто впитывают, потому что ты правильно делаешь. И ты тем, что тебе дал Бог время, а выйти откуда-то из своего города и прийти сюда, тебе сюда послал Бог. Все. Фараона победили, дорогие. Победили. Сюда приехали. Делаем. Все здесь делаем. Не зря. Сомнения были. Сегодня уже нет. Утвердимся в этом. Завтра, если они придут, снова их будем подавлять подавлять свою верою, своей любовью и желанием выполнять то, что дает нам Господь. Трудно, я прекрасно понимаю, я прекрасно это вижу, я в этом живу. Мне очень тяжело сегодня, даже знаете, как бы так легко, меня поддержат тоже братья. Я потому что муж координатора с детского служения. Я могу со всех сторон говорить. Как это здорово. Валентина Ивановна сегодня сказала про скайп-конференции. Это вообще у нас весело в семье проходит все это. Потому что на некоторое время надо детям не шуметь. Конечно. Да. Да. Что, что, все. Мы даже Анны Георгиевны попугают, приказывая. Ну, представляете, да? Это не все могут, наверное, представить, не все понять. Я могу. Я поэтому могу сегодня говорить об этом открыто. У нас это все проходит. Никто не бегает, там, никто маму не отвлекает. В это время она просто должна быть просто у нас какой-то некий там вариол у нее. Она сидит, вот. А, все вот эти вот вещи. Дорогие, но я хочу сказать, что еще не все. Еще трудности будут. И как бы весело мы ни говорили, я хочу поднять ваше настроение, серьезных вещах завтра хотел бы говорить к вам сегодня больше, чтобы хорошего было, прекрасного. Может быть, кто-то сейчас скажет, ну что себе удивил, но я скажу вам, еще не до крови сражались. Еще фараон, знаете, достанет. Но мне нравятся слова Бога. Вопрос как бы так раньше у меня стоял. Ну а что ты, Господь, сам ты его сердце ожесточаешь, а там он Моисею достается. А Бог четко проговорил. Хочу, чтобы больше у нас прославилось мое имя. Хочу, чтобы ценность появилась вот этих всех, вот этих шагов, вот этого выхода, дорогие мои, вот этого исхода, вот этой Пасхи чтобы ценность вашего служения была такой великой. И то, что я говорю и говорю всегда с Валентиной Ивановым, мы просто я благодарю Бога за то, что я часть ее команды. Где-то в какой-то момент могу принять участие. Я не знаю, это не лезьте ради просто. Я хочу, чтобы вы поблагодарили Бога за то, что вы сегодня здесь. Знаете за чего? Вы самые счастливые люди, вы причастны к служению святых. У меня э, на Фабрициуса есть несколько воспоминаний. Э, некоторые, наверное, не знают, э, может быть, не знаете, да, может быть, найдется кто-то, не знает, что такое Фабрициус, да? э, где наш союз еще был тогда, сейчас Российская Церковь. Я там очень мало знаю кабинетов. Но один мне очень запомнился Валентина Ивана, где со мной молилась. Это вот комната, где а, мы с Валентиной Ивановной молились о служении. Почему для меня ценно? Это не, не просто красивые слова, а действительно это помимо. потому, что быть частью вашего служения, это ценно для всех. Это не может быть неценно для тебя. Я хочу, чтобы каждый из вас сегодня возрадовался, что стал сегодня частью этого собрания. Вы выше, вы преодолели, и Бог вас благословит. Давайте, доезжайте все. Я знаю, что еще кто-то в дороге. Потому что много времени ушло на дорогу, в аэропорта, э, железной дорогой, кто-то на машине ехал. А кто-то на метро добирался. Здесь метро это то же самое, что на железная дорога. Это лучше пять суток там, чем. Для некоторых это так, действительно, кто в Москве это бывает. Приезжайте сюда, уже наступило время. Через некоторое время начнутся поднимутся серьезные вопросы. Как это служение сделать совершенно? Дорогие мои, Священное Писание говорит... А вы еще не до крови сражались, подвязаясь против греха. Итак, укрепите опустившие руки, ослабевшие колени, и ходите прямо ногами вашими, дабы хромлющее не совратилось, а лучше исправилось. Я знаю, что в любом собрании, в любом совете нам приходится с братьями встречаться, мы решаем какие-то вопросы. И перед вами сегодня будут стоять вопросы, в ближайшие несколько дней будут стоять вопросы. Как себя вести? Первый раз ты ли ты приехал или всегда? Может быть, ты знаешь о каких-то трудностях, которые не решаются. Мне сегодня, я услышал, э, такая проблемка есть, что иногда и сам собой недоволен. Как себя дальше вести? Может, ты не достиг того, что тебе было поставлено. Дорогие мои, недокрови еще сражались. И как себя надо вести? А как Моисей с Аароном? Раз уж с них сегодня начал вот такое слово ободрение. И хочу ими, именно примером Аарона и э, закончить и Моисея. Дорогие мои, говорить прямо. Говорить прямо, может быть, знаешь, что тебе это еще не получается у тебя, может быть, у тебя это еще не выходит, может быть, ты этого не достиг, но говорить прямо, может быть, есть проблема, надо сказать ее, вынести здесь, потому что есть люди, которые уже знают ответ на этот вопрос. И если ты будешь ходить какими-то кривыми обходными путями, то хромлющее, оно не поправится, дорогие мои, оно надломится. И ты уедешь на надломленный отсюда, если ты не будешь вести себя прямо, если ты не будешь говорить, если ты то, что сегодня имеешь, а это его слово, это его дерзновение, это его воля, то, что ты здесь, если ты не будешь это делать прямо, как они делали, как их пример не будешь использовать, то хромлющее надломится. То тогда ничто не исправится, слышите, все, э, лучше бы оно исправилось, а -а -а -а. священно писал. И какие бы вещи у тебя не были, какие бы трудности не были, раз приехал здесь, будь здесь, но то есть воля Божья, используй то, что тебе дал, то есть тем, что ты владеешь, что тебе дал Господь. Да благословит вас Господь. Я хочу, чтобы эти дни общения здесь у вас прошли прекрасно, были самыми плодотворными, самыми желанными, запоминающимися, для того, чтобы этот огонь, который здесь загорит, а у вас есть кому загораться, да, то есть кто горит уже, Например, факел у нас, слава Господу, есть, ответственный есть, чье сердце горит, потому что просто... Но ну, это посвящение, дорогие мои, это посвящение. И если ты еще себя считаешь не совсем посвященным, <священный> все, кассе по-быстрому и давай. Некогда откладывать. Хромлющее надо поправлять. Хромлющее есть. Фараон есть. Но Слово Божье есть. Аминь. А оно гораздо важнее. Да благословит вас Господь. Хочу, чтобы вот это слово, я скажу вам слово ободрение, завтра Бог позволит, я послужу, неприятно просто служить вам, и хочу, чтобы вы знали, еще раз повторюсь, вы ценны в глазах Божьих, и вы ценны для служения церквя. Без вас, дорогие мои, хромлющие не исправится. Пусть Бог вас. Поможется. И ну, очень просто есть. просто помолиться за наш совет, как усиленно Вот, особо благословить. Андрей Владимир Владимирович тоже входит наш совет. Он по не вышел, но конфеты он тоже получил. центральный центральном ветераном мы будем вместе уже. Вадим, это шутка, но я очень попрошу прислать такую партнерскую молитву. Мы нуждаемся все и на этот съезд, и наш весь совет, потому что мы много хотим благословения от Господа, его видения, откровения. Святой милостивый Бог, мы приходим к Тебе в этой молитве сейчас. Здесь святые Божьи, Господь, перед Тобою, пристав сейчас молится. Это место избрано Тобою, Господь. На это место Ты привел. Святый милостивый Бог, ты благословляющий нас, Господь. которые были засыпаны, сегодня укажи Господь на них, чтобы мы смогли раскопать и снова пить из этих колодцев, Господь. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса Христа. Те проблемы, которые мешали быть здесь. Те мысли, которые отвлекали Господь от важного и главного. Ты, великий Бог сейчас дай силы, Господь, услышать Слово Твое и использовать, Господь, Его для того, чтобы быть крепче, для того, чтобы стать сильнее, для того, чтобы одержать новые победы. Святой и милостивый Бог, то, что сегодня здесь, на этом месте, должно быть решено, будет решено, потому что это все соделается во славу Тебе, Господь. Тех людей, которых ты поставил, Господь, брата Андрея, сестру Валентину, Господь Иисус, тех, которых Ты поставил старшим, Господи, здесь. Ты, великий Бог, используй так, как это нужно тебе, Господь. Ты веди это собрание, Господь, Ты веди и сотвори, Господь Иисус. Здесь важное, нужное. Святый милостивый, всемогущий, вездесущий, Господь. Ты благослови. Мы верим. Мы верим, в Господь, что здесь загорится новый огонь Духа Святого в сердцах тех, кто раньше сомневался, кто боялся, кто думал, что возможно без этого совета. Нет, Господи, святый, это путь твой. И без этих путей, без твоих, Господь, не будет достигнута максимума. Ты великий Бог поможешь нам стать тем звеном важным и нужным, которое будет соединять, удерживать, благословением станет для церкви твоей, Господь. Ты используй людей, используй как исправный инструмент, Господь, в этом святом собрании. Каждую сестричку, Господь, каждого брата, благослови, Господь Иисус. Позаботься о семьях, старых Господь. Господь. Позаботься, Господь, дал мир сердцу, уверенность в правильном, в правильном состоянии Господь. Разрушь всякие сомнения, Господь Иисус. Дай особое переживание, дай новые чувства, Господи, единства в Тебе. Ты, Великий Бог, благослови, чтобы произошло то, что никогда не происходило, особое Твое присутствие. Твоя святая рука до вас свяжет, Господи, на каждого. И мир твой Отче свяжий. Будет здесь. Ты прославишься. Великий. Ты единый Бог наш. Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Да благословит вас Господь. Спасибо вам. Спасибо, что могу быть причастен к вам.